Аллилуйя, славлю Господи всем сердцем моим, совет праведный, собрание. Велики дела Господни, вожделенны для всех любящих, а ныне. Дело Его, слава и красота и правда, Его пребывает вовек. Памятными сделал Он чудеса свои, милостив и щедр Господь. Пищу дает боящимся Его, вечно помнит завет свой. Вот эти строки из этого псалма лишний раз говорят, что мы все должны верить в то, что Господь всемогущий, везде, всегда Он рядом с нами, и Его деяниям нет границ, абсолютно никаких. Поэтому мы должны всей душой и сердцем верить в это, надеяться на это.